Всем привет! Это влог семьи Коневых. Мы с женой сегодня пошли в лес, чтобы развести костер. Ну и, соответственно, показать всем, кто этого никогда не делал, как это просто сделать в обычном лесу с использованием зажигалки, соответственно. Вот. Ну, может, потом мы как-нибудь еще покажем, как это сделать с огнивом там. А так вот мы использовали обычную зажигалку. Итак, начнем. Место для разведения костра должно быть огорожено какими-нибудь камнями там или чем-нибудь, чтобы дальше не пошло, потому что если здесь будет гореть, а здесь будет сухой мох, то это все может загореться дальше и пойдет. Из-за этого случаются лесные пожары. Вот, а лучше вообще вырыть яму, как бы можно разжигать в ней. Вот березовая кора, то есть даже ножа не нужно, спокойно отрывается. Вот так собрал. В любом где есть береза лесу можно найти такую кору. Отличное средство для разжигания костра. Вот кора, вот это все можно использовать. Это березовый кап, когда волокна березы срастаются неправильным образом, образуется вот такой нарост, из него делают всякие там различные поделки, типа чашек, там тарелок. То есть растопка у нас есть, теперь нам нужны дрова. Ну, для начала, чтобы костер разжечь, нам не нужны большие дрова, нам нужны веточки тоненькие. Они должны быть сухие, то есть это должен быть вот такой вот, допустим, хворост, который валяется на земле, который легко ломается. То есть вот эти ветки, которые гнутся, это сырые, их не надо брать, они не будут гореть. Если есть еловые, то это еще лучше, потому что еловые ветки, они все смолой просмолены, и это как основа для костра. Короче, я не буду много набирать, потому что у нас там есть нормальные дрова. Вот в 100 метрах от нашего костра мы нашли вот такую сухую елку. Она абсолютно сухая. Вот, ломается, все отлетает. Это отличная растопка для костра в качестве дров. Теперь только донести осталось. Ага, хрен из глаза. Ломаться нет. Короче, до определенной толщины вот эту вот хворостину, которую мы притащили для нашего костра, ее можно сломать. Какого-то определенного не хочет ломаться. Что с тобой сделать-то? Что ж ты такая неломкая-то? Любимая, это можно не снимать. О, получилось. Отлично. Тут, кстати, тоже можно сказать, что пилить нужно так, чтобы не зажимало пилу в этом просвете, потому что если нагрузки не будет вот сюда, то есть таким образом она расширяется. А если она будет в эту сторону, то пилу зажмет и пилить не сможет. Что касается техники рубки, на весу рубить нельзя, потому что здесь древесина играет, и может и топор отскочить, и ветка отлететь. Мы ложим на землю, сюда положили, сжались как нам удобнее. И спокойно в этом месте мы можем уже рубить. Придавили ногой. Рубить надо не вот так вот по прямой. Вот так не рубится. Рубить нужно наискосок, чтобы топор срезал часть волокна. Вот так. И со второй стороны. Вот так, так, так. И получится. Допустим, да? У нас она доломается. Все понятно. Если идете в поход, лучше брать с собой там несколько зажигалок, потому что одна может не загореться, а 2-3 другие загорятся. Ну, березовая кора. Отличное средство для розжига. Давай свою тоже. Ура! Я пригодилась. Она очень хорошо горит, но сразу заваливать крупными ветками не стоит. Сначала нужно ложить маленькие веточки, то есть такие какие-то. Можно, например, сразу даже поджечь. Вот она, все, она загорелась. Вот, видите, как она? Она вся в смоле. Очень хорошо горит. И потом уже вот накладывать маленькие веточки. Сначала поменьше размером,
потом которые побольше, они прихватятся. Если мы сразу навалим, то ничего не загорится, потому что не будет поступать воздух. А для костра, для огня нужен воздух. И вот, как мы видим, кора прогорает, а ветки ни хера не горят. Можно еще использовать сосновые, там, еловые шишки. Они тоже, в принципе, в смоле, поэтому должны хорошо гореть. Первый раз тоже использую, поэтому даже не знаю, будут ли они гореть или нет. Вообще должны. Сухая, а тут она вся мокрая, она здесь валялась. И даже если вот так видно, что она сырая вот здесь. Мы можем просто вокруг вот так положить. Когда они подсохнут, они тоже загорятся. Это вот она вообще полностью мокрая. Она высохнет и все равно будет гореть потом. Основа костра всегда должны быть сухие ветки, иначе мы ничего не разведем. Вот у нас уже более-менее есть основание. Теперь можно уже более толстые ветки ложить. То есть постепенно, не надо сразу там бревна кидать туда. А то разведут на маленьких палочках, потом бревно такое ложат. Что-то у нас не загорелось. Ну, конечно, не загорелось. Так, вот смотрите. Видите, внизу прогорело все. Так быть не должно, то есть нужно вот это пустое место заполнять. Для этого мы просто берем вот так вот и складываем его туда вниз. Тепло должно быть все время, оно же поступает снизу вверх, поэтому все должно быть заполнено, вот это пространство, пустота, которая прогорает. Ветки нельзя наваливать, вот, допустим, вот так одной кучей, потому что, ну, вот вдоль вот так вот все навалили и все. То есть они должны быть, один ряд вот так идет, другой вот так вот, следующий опять вот так, и между ними всегда должны быть промежутки. То есть они не должны быть плотно вот так вот лежать, плотно-плотно друг к другу, потому что кислород не будет поступать, это все может потухнуть. Они должны быть с промежутками, тогда все будет хорошо гореть. Ну и все время надо поправлять костер, конечно, подкидывать там дров. В общем, следить за ним нужно постоянно. Имейте это в виду.